Представьте себе, конец дня. Долгий, тягучий, серый. Каждый звук, каждый шорох города за этот день успел осесть пылью на нервах, заполнив собой все пустоты. Чувствуете эту усталость? Не просто физическую, когда тело ноет и просит покоя, нет. Это усталость души, измотанной бесконечным гулом, мельтешением лиц, равнодушным потоком чужих жизней. Артем чувствовал именно это. Он прошел через день как через плотную, вязкую среду, и теперь единственным его желанием было раствориться, исчезнуть. И вот тут ловушка захлопнулась. Не та, о которой вы подумали. Нет, ловушка комфорта, ловушка безопасности. Он вошел, скинул обувь, повесил куртку на крючок в прихожей. Все механически, по памяти, по привычке. Каждый жест был отточен, как в медитации. Ключи, они упали на небольшую деревянную полочку у входа. Слышите? Тихое позвякивание. Затем абсолютная, звенящая тишина. Она не просто наступила, она обрушилась. Она заполнила собой каждый уголок, каждую щель, каждую клеточку его тела. Она вибрировала в ушах, словно невидимая струна. Артем включил приглушенный торшер в углу гостиной. Теплый мягкий свет разлился по комнате, отгоняя остатки дневного света и теней. Он не любил яркое освещение. Яркий свет разрушал интимность, нарушал этот хрупкий баланс между ним и его миром. Здесь, на 16-м этаже, в его квартире, был свой мир, отдельный, защищенный. Подойдите ближе. Почувствуйте, как холодок ползет по коже от стекла огромного окна. Подойдите, прислоните ладонью, ощутите этот холод, эту плотность стекла, отделяющего вас от мира внизу. Город там, внизу. Его огни кажутся далекими, рассыпанными бусинками. Его гул — это лишь далекий, почти неслышный шепот, который теряется где-то внизу, так и не достигнув этой высоты. Здесь, наверху, есть только вы и тишина. Плотная, тяжелая, защищающая или прячущая. Он выдохнул, глубоко, медленно. Напряжение дня покидало его тело с каждым выдохом. Здесь, в этом пространстве, он был в безопасности. Никто не мог потревожить его. Никто не мог дотянуться. Он был один, совершенно один. И это было идеально. Это было именно то, что ему нужно, и то, что ему было дано. Самое страшное было не то, что он увидел. Нет. Самое страшное было то, что он почувствовал в этой тишине. Как она обволакивает, усыпляет бдительность. Как она шепчет о покое. Ведь именно в такой, идеально настроенной тишине любой посторонний звук становится вторжением. Любой, даже самый тихий шорох может прозвучать как оглушительный взрыв. И тогда уже ничего не будет прежним. Никогда. Он стоял у окна, глядя на город внизу. Ощущал себя частью этой тишины, ее продолжением. Ему казалось, что он слышит не ушами, оно будто дышало под кожей. Это чувство полного уединения, полной изоляции. Именно оно и делало его дом крепостью. Именно оно и было той самой ловушкой. Представьте себе тишину. Не просто отсутствие звуков, нет. Тишину, которая обволакивает, как плотное, мягкое одеяло. Тишину, что пропитана покоем, привычкой, даже нежностью. Артем любил эту тишину. Она была его убежищем, его личным пространством, тщательно отгороженным от мира за окном, от гула большого города, от всех этих чужих голосов, что порой проникают сквозь бетон. Он жил высоко, на 16-м этаже, и эта высота добавляла ему ощущение безопасности. Почти оторванность.
Здесь, под потолком, среди своих книг и своих мыслей, он был один. Абсолютно. И это было хорошо. Он привык к этому. Привык к тому, что любой звук в этой квартире — это его звук. Шуршание страниц, щелчок клавиш, его собственное дыхание, ровное, спокойное, почти неслышное. И вот в самый центр этой глубокой, этой нерушимой тишины что-то пришло. Не вторглось, нет, скорее коснулось. Едва слышно, легкий, почти неразличимый стук, негромкий, один раз. Артем не сразу понял, что это, и вообще, что это было. Случилось это так мягко, так деликатно, что мозг поначалу отказался регистрировать это как событие. Просто еле заметное, совсем короткое, неопределенное что-то. Он списал это на что угодно. Ветер, наверное, или старый дом, что-то там внутри стен заскрипело. Может быть, где-то в вентиляции далеко кто-то что-то уронил. Или, что еще проще, просто показалось, фантомный звук, усталость. Он закрыл глаза на секунду, потом открыл. Тишина снова была полной, безупречной. Он почти забыл об этом. Почти. Но потом оно повторилось. Чуть более отчетливо, не громче, просто яснее. Словно кто-то, кто едва коснулся, теперь слегка нажал. Два коротких, почти неслышных касания. Тук-тук. В тишине. Глубокой, той самой. И тут уже списать на ветер было сложнее, на трубы тоже. Артем замер. Вы когда-нибудь замирали так, что чувствовали, как кровь, что только что бежала по венам, замедляет свой ход, почти останавливается? Он замер. И прислушался. Его дыхание стало еще более поверхностным, едва различимым. Только сейчас он понял, что не поднимался, не шел к двери, просто сидел в кресле, глядя в стену. И ждал. Чего? Он не знал. Логика, эта верная подруга, тут же вступила в игру. Пыталась объяснить. Соседи? Нет. На его этаже была всего одна квартира, его. Соседей на площадке не было. Дверь массивная, двойная, с надежными замками. Кто бы стал стучать так тихо? И зачем? Ошиблись этажом? Но не на 16-й же. И почему так? Будто крадучись, будто проверяя. Да, именно это слово пришло ему в голову. Проверяя. Не настойчиво, не требовательно. Не с тем звуком, когда ждут, что им откроют. А так, как проверяют, есть ли кто-то внутри. Или свободна ли дорога. Холодок. Чувствуете, как он ползет? Не снаружи, не от сквозняка. Холод не приходил снаружи. Он поднимался изнутри, по коже, тонкой ледяной нитью, от позвоночника вверх, к затылку, и вниз, по рукам. Это был еще не страх, еще нет. Это было предчувствие, осознание. Это было знание. Он знал. Не умом, нет. Он чувствовал, что что-то не так. Что эта тишина, его тишина, нарушена не случайно. Что этот стук не ошибка. Он не мог быть ошибкой. Артем напрягся. Слух его обострился. Каждый нерв будто натянулся, став струной. Он ждал. Опять. И вот тут ловушка захлопнулась. Потому что стук повторился. Снова 2 раза. Тук-тук. И на этот раз он был уверен. Это был стук в его дверь. Или нет. Вот тут самое странное, самое жуткое. Он слышал это не ушами. Оно будто дышало под кожей. Этот звук, он не шел откуда-то. Он будто рождался внутри. Или прямо за спиной. Не за дверью, что была метрах в 10 от него, а здесь, в комнате, прямо за его креслом. Или даже в его голове. Ощущение присутствия. Вы когда-нибудь его испытывали? Когда вы один в пустой комнате, но воздух вокруг вас не кажется пустым. Он кажется занятым. Чем-то. Тем, что наблюдает. Тем, что слушает вместе с вами. Артем почувствовал, как волосы на его затылке встают дыбом. Медленно, один за другим.
Он не мог обернуться, не сразу. Ему казалось, что если он сделает резкое движение, то что-то проявится, раскроется, и тогда уже не будет пути назад. Он пытался дышать ровно, но воздух в легких стал тяжелым, чужим. Это не было его дыхание, или не только его. Кто? Что? Зачем? Вопросы крутились в голове, но не находили ответов. Только одно, жуткое, немыслимое объяснение пробивалось сквозь завесу логики. Кто-то или что-то было здесь. В его квартире, на 16-м этаже. И это что-то только что постучало в его дверь. Или в него самого, проверяя. И тишина. Она теперь была другая. Не та, что обволакивала, а та, что давила. Тягучая, звенящая, наполненная ожиданием. И он был в ней не один. Уже не один. Он это чувствовал. Обостренно, каждой клеточкой своего тела. А стук? Он больше не повторялся. Пока. Тишина снова стала полной. Но это была уже не его тишина. Это была тишина, в которой он замер, прислушиваясь к каждому шороху, каждому вздоху, каждому биению своего собственного сердца, что теперь стучало так громко, так отчаянно. Чувствуете? Этот стук. Он до сих пор звучит. Где-то, в самой глубине. И вот тут, попутчик, сознание начинает спотыкаться. Оно цепляется за любую соломинку, за любую, даже самую хлипкую ниточку рационального объяснения. Но этих ниточек больше нет. Они оборвались, одна за другой. Стук. Он уже не казался случайным, не похож на ошибку. Он стал увереннее. Не громче, нет, скорее целенаправленнее. Будто тот, кто стоял по ту сторону, убедился, что его услышали, и теперь требовал ответа. Артем стоял посреди своей гостиной. Тишина в квартире была такой плотной, что казалось, ее можно было потрогать. И в этой тишине каждый его вдох, каждый удар сердца становились оглушительными. Он слышал, как кровь стучит в висках, слышал, как скрипнули паркетины под его ногами. Или ему казалось, что он это слышал. Стук повторился. Раз, два, три. Медленно, ритмично. Не кулаком, нет. Слишком звонко и слишком жестко. Будто это были костяшки. Костяшки пальцев, размеренно, ударяющие по холодным, твердым объятиям дерева. Чувствуете, как этот звук проникает? Не в уши, глубже, под кожу. Это не мог быть сосед. На 16-м этаже, в этом крыле, их всего 3 на площадке. И все они, он знал их, они бы не стали стучать так, не так, и не в такое время. И никто не ждал его, никто не должен был стучать. Логика. Логика начала рваться по швам, потому что в этом доме, на этом этаже, за его дверью никого не могло быть. Это была истина, которая внезапно перестала быть таковой. И это пугало куда сильнее, чем сам звук. Артем сделал шаг. Медленно, словно ступая по тонкому льду. Еще шаг. И еще. Его босые ступни ощущали прохладу ламината. Каждый шаг отдавал эхом не в пустой квартире, нет. Он отдавал эхом в его собственной голове, в его черепной коробке, будто он сам был пустой, звонкой комнатой. Он подошел к двери. Тяжелая, стальная, обшитая деревом изнутри, холодная. Он ощутил этот холод, еще не прикоснувшись. Холод, который, казалось, исходил не от металла, а от того, что за ней скрывалось. Стук.
Стук повторился, прямо перед ним. Теперь он был громче, яснее, отчетливее. Каждый удар отдавался легкой вибрацией, которая теперь передавалась не через воздух, а прямо в его тело. Он почувствовал ее в кончиках пальцев, которые невольно потянулись к двери. Медленно Артем прижал ухо к холодному дереву, почувствовал эту дрожь, едва уловимую, но она была, будто кто-то дышал прямо на него сквозь толщу металла и дерева, будто его дыхание сотрясало дверь. Он закрыл глаза на мгновение, а потом распахнул их. Через глазок, черная точка в центре двери, спасительная щель или ловушка. Он прильнул к нему. По ту сторону только мрак, непроглядный. Тот самый мрак, который всегда царит на лестничной площадке, когда не горит свет. Но свет-то должен был гореть. Датчик движения. Он всегда срабатывал. Всегда. Артем отстранился. Ощущение было таким, будто он только что заглянул в бездонную пропасть, и что-то смотрело на него в ответ из этой пропасти. Он отвернулся от двери, пошел к окну, которое смотрело на светящийся бурлящий город, 16-й этаж, высоко, очень высоко. Внизу крошечные мерцающие огоньки машин, фонари, окна других домов. Жизнь. Там. Далеко. Он посмотрел вниз, в самый низ, на узкий клочок земли перед подъездом. Никого. Ни одной фигуры, которая могла бы столь быстро подняться. Ни одной тени, которая могла бы отделиться от земли и взлететь на 16 этажей, чтобы постучать. Это не игра. Он понял это. Не глупая шутка, не ошибка в номере квартиры. Это было нечто, что не укладывалось ни в какие рамки, ни в какие законы физики, ни в какие законы мироздания. Страх. Он не приходил со звуком, он не приходил с темнотой, он поднимался изнутри, как холод, как ледяной парализующий холод, который зарождался где-то глубоко в груди и растекался по венам, до самых кончиков пальцев, до самых корней волос. Это было осознание того, что граница между возможным и невозможным, она на самом деле тонка, как бумага. И сейчас эта бумага горела ярким безмолвным пламенем, и сквозь дыры в ней что-то просачивалось, что-то, что не имело права быть здесь, не имело права стучать, не имело права существовать. Стук повторился снова. Теперь он был не просто ритмичным, он был настойчивым, нетерпеливым. Он требовал не ответа, он требовал, чтобы дверь открыли. Артем чувствовал, как его легкие сжимаются, как сердце бьется неровно, пропуская удары. Воздух в квартире стал густым, тяжелым. Он чувствовал его вкус на языке, вкус пыли и чего-то еще, чего-то, что не имело запаха, но ощущалось как угроза. Он снова повернулся к двери, не желая этого, но и не мог не повернуться. Его взгляд был прикован к этому темному пятну глазка, к этому черному глазу, который теперь казался не просто окном в темноту, а глазом, смотрящим на него. Сквозь дверь, сквозь сталь и дерево, прямо в душу. Пауза. Длинная, звенящая пауза. Будто по ту сторону ждали, когда он осмелится или когда сдастся. И потом удар. Уже не стук, это был удар. Глухой, тяжелый. От него вздрогнула вся дверь, и Артем вместе с ней. Он почувствовал, как сердце ухнуло куда-то вниз, в пропасть, ту самую, в которую он только что заглядывал. И вот тут ловушка захлопнулась, попутчик, потому что в этот момент он понял, он не был один в своей квартире, и тот, кто стучал, был уже здесь, не за дверью, а вместе с ним. Он услышал это не ушами, оно будто дышало под кожей.
Холод не приходил снаружи, он поднимался изнутри. И это было самое страшное. Не сам стук, а то, что он понял. Он понял, что стук был лишь приглашением, и он его принял. Он стоял так, застывший, словно обряд какой-то, за которым непременно последует что-то. Стук прекратился. Внезапно, без предупреждения, просто оборвался, как нить, которую перерезали острыми ножницами. И тогда наступила она, та самая тишина. Не просто отсутствие звуков, нет, это была другая тишина. Она давила, она обволакивала, она просачивалась сквозь дверное полотно, сквозь щели, подползала по полу, поднимаясь к самым ногам. Чувствуете, как она тяжелеет, эта тишина? Как воздух становится плотным, вязким, словно вода в старом заброшенном колодце? Артем, он не двинулся. Рука по-прежнему была прижата к дереву, будто он пытался нащупать пульс того, что было по ту сторону. А может, свой собственный? Он стоял так в центре своей маленькой безопасной квартиры на 16-м этаже, и в каждом нервном окончании, в каждом волоске на теле ждал продолжения. Но продолжения не было, только эта тишина. Она поглощала звуки города, которые обычно проникали сквозь двойные стеклопакеты. Она заглушала гул холодильника, который всегда казался таким успокаивающим. Даже собственное сердцебиение, которое еще минуту назад колотилось в груди, как пойманная птица, теперь казалось приглушенным, загнанным в угол. Его дыхание. Представьте, что вы сидите в полной темноте, в абсолютной, звенящей пустоте. И единственный звук, который вы слышите, это ваше собственное дыхание. Вдох, выдох. Каждый шорох воздуха в легких, каждый слабый свист, они превращаются в оглушительный грохот. Именно так чувствовал себя Артем. Его легкие наполнялись воздухом, выдыхали его, и этот звук был настолько громким, настолько навязчивым, что он боялся, что оно, по ту сторону двери, тоже слышит его. Слышит каждый его дрожащий вздох, каждый трепет его жизни. Он перестал слышать стук. Конечно, стука больше не было, но он чувствовал. О да, это нечто иное, нечто куда более глубокое, чем просто слух. Это было присутствие. Тяжелое, неподвижное, но такое плотное, что, казалось, можно коснуться его рукой. Оно было там, за дверью, и оно знало, что он один, что между ними лишь тонкий слой дерева, пластика и металла. И оно ждало. Вы когда-нибудь ощущали, что кто-то смотрит на вас из-за спины, даже если вы уверены, что одни в комнате? Вот это ощущение, только усиленное в 1000 раз. Его уши, они напряглись так, что казалось, вот-вот лопнут. Он ловил каждый, самый призрачный шорох. И он поймал его, едва уловимый, почти неслышный, как будто что-то скребло по дереву. Очень тихо, очень осторожно, не ногтями, нет, что-то другое, что-то, что не оставляет следов, но оставляет это странное, жуткое ощущение, что по поверхности двери проводят чем-то острым, но без веса. Чувствуете этот легкий, едва заметный, но пробирающий до костей звук? Он не был постоянным. Это был один-единственный, короткий, как вздох, скрежет. Потом снова тишина. Но теперь эта тишина была другая. Она была заражена этим звуком. Она была наполнена ожиданием следующего. Или это был не скрежет? Может быть, это был скрип? Дверь старая, металл в замке, петли, которые давно не смазывали. Едва-едва, почти неосязаемо, дверь словно подалась, очень, очень медленно, на микроскопический миллиметр. Или это лишь игра его разума, искажение звука в этой давящей тишине? Или оно просто прислонилось к двери,
слегка, очень осторожно, чтобы он не услышал, но почувствовал. Чувствуете этот холод? Он не приходит снаружи, он поднимается изнутри, он проникает в кости, в каждую клетку, замораживая кровь. Он понял. Именно тогда, в этой звенящей пустоте, когда каждый нерв был натянут до предела, он понял — это не человек. Человек не стал бы так стучать, человек не выдержал бы этой тишины, этого ожидания. Человек поднялся бы на лифте или по лестнице, запыхавшись, но человек не стал бы стоять там, по ту сторону, и ждать так, терпеливо, бесконечно. 16-й этаж. Представьте себе, 16 этажей бетона и железа, 16 этажей, отделяющих его от земли, от улицы, от других людей, от нормального мира. И оно преодолело их, поднялось, медленно, шаг за шагом, или как-то иначе, как-то, что не поддается пониманию, что-то, что не использует лестницы, что-то, что не боится высоты, что-то, что не чувствует усталости. Это понимание было страшнее любого стука, страшнее любого крика, потому что оно разрушало саму ткань реальности. Оно говорило ему, что мир, который он знал, мир логики и причинно-следственных связей, рухнул. Я слышал это не ушами. Оно будто дышало под кожей. Именно так чувствовал себя Артем. Он ощущал это не через барабанные перепонки, а через каждый миллиметр своей кожи. Влажный холод, странный, неуловимый запах сырой земли или чего-то еще, более древнего, погребенного. И это дыхание, медленное, глубокое, не как у человека, нет, скорее как у спящего хищника. У хищника, который уже выбрал свою жертву. Боже, он чувствовал на себе взгляд. О да, он не видел глаз, не видел формы, но он знал, что его рассматривают, что его оценивают, что каждое его движение, каждый сдерживаемый вдох, каждый дрожащий мускул – все это под пристальным, невидимым наблюдением. Как будто его душа была выставлена на всеобщее обозрение. И этот взгляд был холодным, тяжелым. Он проникал сквозь дерево, сквозь плоть, прямо в его сознание, вызывая приступы паники, от которой не было спасения. Он был пойман в своей собственной квартире, в своей собственной ловушке. И вот тут ловушка захлопнулась. Негромко, без щелчка, просто осознанием того, что оно было там. И оно ждало, оно никуда не уйдет, оно просто ждало. И чем дольше он стоял там, прижавшись к двери, тем яснее он понимал, что оно ждало не его выхода. Оно ждало, когда он сломается, когда его разум, его воля, его последние крупицы рассудка сдадутся под давлением этой всепоглощающей тишины и этого невидимого присутствия. Самое страшное было не то, что он услышал, а то, что он понял. Понял, что реальность вокруг него истончилась, стала прозрачной, и сквозь нее проступило нечто, чему не должно было быть места в его мире. Нечто, что следовало за ним, поднялось по невидимым ступеням, чтобы стоять здесь. И оно знало, что он один, полностью один. И оно не торопилось. Оно могло ждать сколько угодно, потому что время для него не имело значения. Вы когда-нибудь ощущали, что вы не одни в комнате? Даже сейчас, когда свет выключен и тишина вокруг вас. Прислушайтесь, может быть, оно просто ждет? И вот тут ловушка захлопнулась. Он понял, что теперь никогда не будет один в своей квартире, даже когда вокруг лишь тишина. Стук, последний, едва слышный, растворился.
не исчез, нет, он просто стал частью воздуха, частью стен, частью его самого. Артем стоял посреди своей гостиной, и эта комната, такая привычная, вдруг стала чужой. Холод не приходил снаружи, он поднимался изнутри, из самых глубин его сознания. Это была не та тишина, что он знал, не уютное молчание одиночества. Это была тишина, полная чужого присутствия. Он слышал это не ушами, оно будто дышало под кожей. Каждый шорох ветра за окном, каждый скрип старого паркета, каждая тень, танцующая в углу, все это теперь было оно. Представьте себе тишину, которая давит, которая шепчет. Чувствуете, как холодок ползет по коже. Это не страх. Это знание. Знание того, что есть вещи, которые не подчиняются ни этажам, ни замкам, ни логике. И вот он остался один, наедине со своим знанием. И со своим новым жильцом. Он больше не мог спать спокойно. Каждый шорох, каждый ветерок за окном, каждая тень в углу — теперь это оно. Когда я обернулся, я понял, я давно уже не один.